Давай. Таня хотела только что показать, как она залазит в эту коробку. Запрыгивай, как кот туда, ныряй. Давай. Оп. Я крышечки накрою сверху. Ну, да что влажу, ты боишься? Не влажу. Все. Давай. Ноги Давай. Вниз. Головой вниз. Давай, вот туда то вот головой скручивайся. Давай. Давай. О! О, почти. Я не знаю, буду в эти короткие какие-то вещи складывать. Я буду просто в них же складывать подарки на все остальные праздники. А, Типа так экономней? Я тебе открыточку положу. Ты такой открываешь, а там открыточка лежит. Не бей меня по яйцам. Ну не бей же, корыто. Кречета. Открытого огонька Мы идем в IMAX. Да, мы пойдем на черную пантеру Куёвна Что? Что ты поешь вот это? Тонкие крылышки Это Саша вчера купил Кречета. говорит, положи в сумку Спрячь в сумку Там петушок нарисован Я выбирал это... Я уже так заносила эту сумку Она уже немножко протерлась Отдай подписчикам Сейчас это моя любимая сумка. Одна из лучших покупок в моей жизни. Очень удобная сумка, она под все идет. Ну Катя тоже прислушалась к твоим советам и купила такую же. Тань, лови. Каша! <coughs> лови картошку. Не не кидай. Что ты делаешь? <плак> <плак> да, <плак> в горячую картошку играем. Не надо. Она Давай играть в Нет, она уже помялась. Быстро положи. Давай, кидай. Сынок, поклади оце на место. Ты еще маленький играться. Что ты делаешь? Открывай ротик. Давай за маму. Самбапілава матичка відкрита важала ганка, ліж би тонкі є не апалі. Синок, я же шремня візьму, як дам тобі по жопі. <клес> Быстро положив, я сказала, сів. Тобі ще уроки ну, не доробив. Ти уроки зробив чи ні? Я зараз перевірю. Завтра в школу. Таня, що тебе подарить на 8 марта? Те ж саме, що й на день Святого Валентина. Нічого. Нічого. Підписники твої не розуміють, якою мовою я розмовляю. Голубці, будеш їсти? <плес> я тобі зараз підігрію голубці. Ууу, <плес> як тобі не соромно при людях смаркатися. Шмарко. Шмарклі свої. Фу, гидота, яка Самба белого мотылька, у открытого огонька, лишь бы тонкие крылышки не опалить. Посмотрю, что есть в холодце. Голубцы Фу, как тут воняет. лежать. Посвячила вода. Святая вода подписана. Давай тебя, сыночек, окропим моей, бо тебе демони, демоны сидят тобі, сыну, мій, святі, посвяти меня. мій сину. Тут под... святая вода, вечерня, Вечерняя святая вода. Сына, с горла не можно пить. Я вылью просто Нет. для себя. Ты... Посвяти меня. А, льется! Святой! Посвяти меня водой святой! Посвяти... меня. Сыну, Дай я тебе сейчас В холодильнике стоит святая вода. Ай! Ну зачем ты кусаешься? Что ты наробил, дурню? Ну посвяти меня. Иди извиться, пока я лозину не взяла. Ты взялся на мою голову. Я бизнес-леди. Почему ты такая смешная? Подписчики не понимают моего юмора. Они слишком умные просто. Он идеально тебе подходит под костюмчик. Но мы заваривать в нем так и ничего и не будем, да? Почему ты не можешь в нем чай заварить? Мы только вчера прилетели и не успела. А ничего покажи, делать. что внутри. Ничего сделать. Что в моем чайнике? Сетка <свят> для заварки. И все. <свят> это защитный колпак мне. <свят> это как у балерунов. Что-то маловат колпак Хотя Я вчера ночью тебе делала это токовое шоу, электрошоу. <сос> а, <сос> да, Таня та, терла игрушку я. Об одеяло, и были такие красивые искры. Электричество Таня вырабатывала. Да, прикольно. Я еще в детстве так любила делать. Потереть об руки синтетический свитер или об волосы, потом к чему-то дотрагиваешься, и такие искры красивые. Так может тебя об ковер натереть? У меня, в кстати, голову. такой прикол, я не помню, рассказывала или нет, я вышибаю все лампочки в помещениях. Я когда включаю свет, так лампочки ты вышибала. Лампочки лопаются. У меня какая-то энергетика мощная. Ты лопаешь мой мозг каждый день. Могу еще что-то лопнуть, если будешь много говорить. Носочек. Я Тане целовал пальчики. Она ударилась мизинчиком, я ей целовал. Не мизинчиком, а первым и вторым. Безымянчиком. Первым и вторым. Самба белого мотылька. Что тебе дарить на 8 марта? Что хочешь. Цветы подари. Я буду счастлива. Тюльпаны, мои любимые. Много тюльпанов. Да, много. Я их поставлю в разные вазочки. О, можно мне одну розочку, такую длинную, завявшую, и фольгу замотать. Не фольгу, а в салофан. Или гвоздику эконом-вариант похоронный такой. У меня просто гвоздики ассоциируются только с похоронными цветами. У меня вообще на голове тут что происходит. Я вообще выгляжу не очень. Где колечко на пальчик? Улетела туда. Туда твоя камера тоже может улететь. Всех подписчиков утоплю в Днепре. Печалька. Часто такие мысли тебя посещают. Благодаря мне ты сейчас тот, кем ты есть. Кем? Подкаблучник? Подкаблучник, Таня. Саша делает все, что я захочу. Ого. Я манипуляйшен тобой. Как хочу, так и верчу. О, давай вот так. Ой, типа, я тёлка, а ты, это, ты, Ваня. Ай, это да ты сильно жирная тёлка и тяжёлая. Давай я Дед. так. Нет! Вот так хочу. Ну, ноги на плечи люблю. Я хочу. Нет, Нет я, я, хочу. хочу. Давай, Ой, вот так. Волосы, волосы. Вот так. Ай. Давай, ну, захвати! Ну, да плечи! Захватишь. Ай! А Саша, голова грязная просто. Она... Ай, я упаду сейчас. Падай. О да. О, да. Я, тиш... я сейчас Ау. Ай! Мы с тобой как инь и янь, черное и белое. Смотри, ты вот так, как инь и янь должно быть. Вот так, смотри. Давай, я вот так сделаю. Нет, не будет. Давай сделаем инь и янь. Я, не... я хочу инь и Я хочу инь и а что ты не хватит? Не будет. Я инья не хочу. Саша, нет. Смотри, инья. Нет. А, а И, инь Ай, ну мне же, ну ты волосы. Инья не Ай, Ой, Подпись, смотрите какая. Вода с крана. Поцелуем. Поцелуют подписчики. Поцелуем эти сюда. М -м -м -м. Тебя поцеловали миллион Поцелуй, людей. не хочу их поцелуев. Что ты делаешь? Таиланд. На базе на Шри-Ланку, Фу! Это лучше, чем здесь. Все лучше, чем снег и серость. 50 оттенков серого. А как живется людям, которые вообще никуда не ездят или ездят раз в год? Плохо. И на работу ходят. Знаешь? Когда ты нигде не было, а потом что-то увидел, ты приезжаешь и да, понимаешь, что блин, вот я так не хочу больше жить, не хочу здесь сидеть, хочу путешествовать. А когда ты вообще ничего не видел, мне кажется, проще, чем когда ты что-то увидел прекрасное. Потом с этими мыслями жить, что ты живешь типа в жопе и где-то есть что-то прекрасное. Поэтому лучше не видеть. Но у нас есть возможность путешествовать. Сейчас, закрой холодно, да, пожалуйста. Да. Все, а иди, иди, собирайся. Таня на авокадо. Да, вот, не знаю. Косточка засыхать начала. начал. Вот эти выросли. Это я когда-то с Барселоны привезла, вырос вот на вот столько. Таня, я собираюсь, нам пора уже ехать. Мы идем сегодня на фильм, который хочет Таня, но не хочу я. У меня столько вещей есть классных, которые на меня, к сожалению, сейчас маленькие, потому что я отдай бедным людям. В отдай людям. Вот Аквамен еще там по моему есть. тритон у меня мешает то что ты снимаешь давай ты выключишь камеру я буду одеваться смотрите Он котик уже не спит я бы потрошил кота смотрите это мой подарок на день рождения танин я с ним сплю его зовут гуфи его зовут это Таня мне привезла на день рождения. Кривыш его зовут. А а ты что, не поунижаешь, унижаешь меня? зовут. А че унижаешь? Ну так это ж правда. Мой подарок ну, на правда, день рождения. Ты... Ну получилось. Я не собираюсь оправдываться, не ваше дело. Смотрите, какой он. Кривыш. Тут еще и косоглазый. Что? Покажи, как ты делаешь высекаешь искры. Сейчас Таня покажет, как сосла высекать искры. Всю ночь вот так вот терли его и искры офигенные еще по три кстати я вспомнила что я хотела сделать и забыла я уже давно хочу разыграть эту шубу розовую я кому она не надо одев... я ее ни разу не одевала она новая вот, кому видите. надо эта шуба ты я посмотри ее... какое говно если вам нравится такая шутка, я ее разыграю, она очень теплая в Инстаграме у себя, если хотите. Вот, я давно об этом думаю. Да никому разобраю. такое не надо. Нет, она классная. Так красивая. почему же, если она классная, сама не носишь? Мне не идет. Это мне кто-то прислал когда-то на рекламу. И ты не прорекламировала. Я мне она просто не пошла, мне было некрасиво. Но я могу сейчас прорекламировать. Вот. Покажи. У меня во я не хочу, чтобы ты рекламировала. Это Просто отлично. отдай кому-то и все. И тут аквамен. Тоже я ни разу не девала эту курточку, я ее не буду носить. Короче, много это таких... Это Которые я хочу кому-то подавать. Смотрите, Таня даже нашла кружку с акваменом. Покажи. Ну, Они Вот нравится. это. Кто спрашивал, кто такой аквамен, покажи. Вот, вот такие мужчины нравятся Тане. Это твой идеал? А вот такие женщины нравятся Саше. Ну, вот это ну, неплохая. Не... Так тебе брать кружку с акваменом, да, ну, а я возьму с, чашки. с этой, с Голгодот. Я не буду пить с такой чашкой. А да. чего? Давай. Да. А, вот что тебе нужно. А что это? А ну, говори, Таня, как тебе фильмчик? Ты ж так хотела на Пантеру. Да, я хотела очень на этот фильм, если честно. Ну? Никак как? Даже игра актеров расстроила. Как так? Но они реально плохо сыграли свою роль. Вообще неубедительно так все было. В смысле, как и все сейчас фильмы однотипные, одинаковые. Да, я половину проспал, посмотрел начало и конец, как Нет, обычно. Понимаешь, другие фильмы Марвел поинтереснее. Ну вот правда, Мстители, например, мне всегда интересно смотреть. Всегда.